Я ехал ночью по какой-то деревне, как вдруг на дороге увидел силуэт. Стой. Он медленно идет ко мне, и даже стало как-то страшно. Капец, это же Морген. Узнал меня? Конечно, узнал. Что случилось? У нас мало времени. Поехали быстрее по дороге, расскажу. Мы заехали в какие-то дебри, а по итогу приехали в лес. Тут останови. А теперь вылез с машины быстро. Ну все, друг, ты попал. В смысле? Не пугай меня так. Да расслабься ты, это пранк. Вообще не смешно. Ладно, прости. Активируй промофизик в качестве извинений. И реально я получил Porsche Taycan. Пока, неудачник.